Вечер опускался на маленький городок, где улочки пахли свежим хлебом и мокрой землей после дождя. Осенний ветер лениво гнал листья по тротуарам, а фонари уже зажглись, бросая мягкий свет на старые дома. В этом городке, где каждый знал друг друга, жил человек по имени Александр Иванович. Он был богат, очень богат. Его особняк на холме сверкал окнами, а машины в гараже блестели, словно звезды. Но никто не знал, что в душе Александр Иванович чувствовал пустоту. Деньги не приносили радости. Ему хотелось понять, что значит жить настоящей, простой жизнью. Однажды утром, глядя на свое отражение в зеркале, он решил, хватит. Он устал от роскоши, от фальшивых улыбок и пустых разговоров. Александр Иванович хотел узнать, каково это – быть никем. Он открыл шкаф, но вместо дорогого костюма выбрал старый свитер, потертые брюки и рваную куртку, которую нашел в коробке с ненужными вещами. Он надел кепку, надвинул ее на глаза и вышел из дома. Никто бы не узнал в этом человеке миллионера. Он выглядел как бродяга, один из тех, кого обычно обходят стороной. Город встретил его холодным ветром. Александр Иванович медленно шел по улицам, чувствуя, как прохожие отводят взгляды. Его сердце сжалось. Он привык, что на него смотрят с завистью или уважением, а теперь с равнодушием или даже презрением. Он сел на скамейку в парке, где листья шуршали под ногами, и стал наблюдать за людьми. Дети бегали, смеялись, старушки кормили голубей. Жизнь текла, простая и настоящая. Но внутри Александр Иванович чувствовал себя чужим. На соседней скамейке сидел мальчик. Его звали Дима. Ему было лет 12, и он выглядел так, будто мир уже успел его потрепать. Одежда на нем была старой, ботинки изношенными, а в руках он держал маленький сверток, кусок хлеба, завернутый в тряпку. Дима смотрел на голубей, которые клевали крошки у его ног, и улыбался. Но в его глазах была грусть, такая глубокая, что Александр Иванович невольно задержал на нем взгляд. «Почему он один?» – подумал Александр Иванович. Он решил подойти. Медленно, чтобы не спугнуть мальчика, он сел рядом и тихо сказал. «Холодно сегодня, правда?» Дима вздрогнул, но, увидев добрые глаза под старой кепкой, кивнул. «Да, холодно, но я привык». Голос мальчика был тихим, но в нем чувствовалась сила. Александр Иванович решил не торопиться. Он знал, что доверие – хрупкая вещь. «Меня зовут Саша», – сказал он, назвав свое старое детское имя, «а тебя?» «Дима», – ответил мальчик, глядя на свои ботинки. Они молчали. Ветер шумел в кронах деревьев, а голуби все кружили рядом. Александр Иванович заметил, что Дима крепко держит свой сверток, словно это сокровище. Он спросил, «Это твой обед?» Дима кивнул, но потом, словно решившись, развернул тряпку. Там был не только хлеб, но и маленький кусочек сыра. Мальчик разломил хлеб пополам и протянул половину Александру Ивановичу. «Возьми, ты, наверное, голодный». Александр Иванович замер. Он не ожидал этого. Его сердце, привыкшее к холодным расчетам и дорогим ужинам, вдруг сжалось от тепла. Он взял хлеб, хотя есть не хотел. Это был не просто кусок хлеба, это был жест, который стоил дороже всего, что он когда-либо покупал. «Спасибо, Дима», – тихо сказал он, – «а ты почему делишься? У тебя же самого мало». Мальчик пожал плечами. «Мама говорит, что если у тебя есть хоть что-то, надо делиться. Тогда мир становится лучше». Александр Иванович смотрел на Диму и чувствовал, как в груди растет комитет. Он вспомнил свою жизнь, роскошные обеды, где никто не делился, где каждый думал только о себе. А здесь, на холодной скамейке, мальчик в рваных ботинках учил его тому, что он давно забыл. Они разговорились. Дима рассказал, что живет с мамой в маленькой квартире на окраине. Отец ушел, когда Дима был совсем маленьким, и теперь мама работает на 2 работах, чтобы прокормить их. Дима старался помогать, собирал бутылки, иногда подрабатывал, раздавая листовки. Но денег все равно не хватало. Александр Иванович слушал, и каждый Димин рассказ был как укол в сердце. Он хотел помочь, но не знал, как сделать это, не раскрыв себя. На следующий день Александр Иванович снова пришел в парк.
Он все еще был в своей старой одежде, но теперь в кармане лежал кошелек с деньгами. Он не знал, как подойти к Диме, чтобы не обидеть его. Мальчик уже был там, на той же скамейке, с тем же свертком в руках. Увидев Александра Ивановича, Дима улыбнулся. «Ты опять здесь, Саша?» – спросил он. «Да», – ответил Александр Иванович, – «нравится мне этот парк. А ты что делаешь?» Дима показал на маленький блокнот в своих руках. Он рисовал карандашом. Это были простые наброски: голуби, деревья, люди в парке. Но в каждом рисунке было столько жизни, что Александр Иванович невольно улыбнулся. «Ты талантливый», — сказал он, — «почему не учишься рисовать по-настоящему?» Дима опустил глаза. «У нас нет денег на школу искусств. Мама говорит, что я могу рисовать и так, но я хочу научиться лучше. Может, когда-нибудь». Александр Иванович почувствовал, как его план начинает складываться. Он не хотел просто дать Диме деньги, это было бы слишком просто. Он хотел сделать что-то настоящее, что изменит жизнь мальчика. Но как? Дни шли. Александр Иванович каждый день приходил в парк, и их разговоры с Димой становились все длиннее. Мальчик рассказывал о своих мечтах – стать художником, чтобы мама могла гордиться. Александр Иванович слушал и все больше понимал, что Дима не просто бедный мальчик. В нем была доброта, которая заставляла мир вокруг светиться. Однажды, когда дождь барабанил по листьям, а парк был пуст, Дима вдруг сказал: «Саша, ты не похож на бродягу. Ты добрый. У тебя глаза, как у человека, который что-то потерял». Александр Иванович замер. Он не ожидал, что мальчик заметит это. Он хотел что-то ответить, но Дима продолжил. «Знаешь, я тоже иногда чувствую, что потерял что-то. Но мама говорит, что главное – не терять сердце. Если у тебя есть сердце, ты всегда найдешь дорогу». Эти слова задели Александра Ивановича так глубоко, что он едва сдержал слезы. Он понял, что его маска бродяги больше не нужна. Он хотел помочь Диме, но не как миллионер, а как человек, который нашел друга. На следующий день Александр Иванович пришел в парк с планом. Он узнал, что в городе есть школа искусств, которая принимает талантливых детей, даже если у них нет денег. Он поговорил с директором школы, не раскрывая своего имени, и договорился, что Дима сможет учиться там бесплатно. Но он не хотел просто сообщить об этом мальчику. Он хотел, чтобы это было сюрпризом. Вечером, когда Дима снова сидел на скамейке, Александр Иванович подошел к нему и сказал: «Дима, я хочу тебе кое-что показать. Пойдем со мной». Мальчик удивился, но согласился. Они шли по мокрым улицам, пока не остановились у здания школы искусств. Александр Иванович достал письмо, которое ему дал директор, и протянул его Диме. «Это для тебя», — сказал он. Дима открыл письмо и начал читать. Его глаза расширились, а руки задрожали. В письме говорилось, что он принят в школу искусств на полный курс обучения, и все это бесплатно. Дима посмотрел на Александра Ивановича, не веря своим глазам. «Саша, это ты сделал?» – спросил он. Александр Иванович улыбнулся. «Не я, Дима. Это твой талант. Я просто помог ему найти дорогу». Дима бросился к нему и обнял так крепко, что Александр Иванович почувствовал, как его сердце наполняется теплом. Впервые за долгие годы он был счастлив. Не из-за денег, не из-за власти, а из-за того, что смог сделать что-то настоящее. Прошел год. Александр Иванович больше не прятался под лохмотьями. Он вернулся к своей жизни, но теперь все было иначе. Он стал помогать людям, не только деньгами, но и временем, вниманием, добротой. Дима учился в школе искусств, и его рисунки уже выставлялись на городской выставке. Мама Димы больше не работала на двух работах, Александр Иванович нашел для нее хорошую работу в своем офисе. Иногда они встречались в том же парке, на той же скамейке. Дима приносил свои новые рисунки, а Александр Иванович – истории о том, как он помогает другим. Они смеялись, вспоминали холодные осенние дни и тот кусок хлеба, который все изменил. И каждый раз, уходя из парка, Александр Иванович смотрел на небо и думал: мир становится лучше, если делиться. Даже если у тебя всего лишь кусок хлеба.